Море музыки, большая развлекательная программа и танцы везде. Творческие коллективы подготовили для горожан развлекательную программу на любой вкус. Центр доп. Образования детей и молодежи не остался в стороне. Гвоздь программы и песни про родную Беларусь. С Днем независимости, Бобруйск! Хочется поздравить всех бобруйчан и гостей нашего города с замечательным праздником, Днем независимости нашей республики. Мы сегодня подготовили для бобруйчан праздничную концертную программу. Несмотря на не очень хорошую погоду, это не помешало нам быть в прекрасном настроении. Даже ненастная погода не испортила настроение артистов и зрителей. Горожане тепло встречали каждый номер. У нас внучка участвует в этом концерте, она находит вдохновение, танцевальный коллектив, она выступает, и мы всегда приходим ее смотреть. Здоровье, счастье, удачи, ну и пускай все будут счастливы, потому что счастливый человек, он веселый, и он никому не желает зла. Мне очень понравился вокал, который пел песни, которые играли на разных инструментах. Мне очень понравилось. Здоровья, удачи, пусть они будут веселые и пусть всегда улыбаются. Две сцены и карусели. Парк культуры отдыха – излюбленное место отдыха горожан. Бойко шла торговля сладостями. Вечером на площадке возле малой сцены прошла танцевальная программа «Кветка», совмещенная с концертом. Горожане приходили целыми семьями. С удовольствием гуляли и танцевали. В очереди билетные кассы и взрослые, и дети. Самые популярные аттракционы – это «Калипсо», «Сюрприз» и «Летающая тарелка». Мы поздравляем весь город, Бобруйск, всю Беларусь с Днем независимости. Желаем мирного неба над головой. Желаем всем людям, чтобы они были счастливы, чтобы мы жили в мирном, как сейчас мы живем, в мирное время. Всем здоровья, всем ярких эмоций, впечатлений. Праздником город, очень красивый город. Не хуже Минска, мы сами с Минска. Очень красивый, вообще как за границей. Мы были за границей, вообще как в Испании, честное слово. Поздравляем город, желаем ему развиваться дальше. И всего самого наилучшего. Город Бобруйск, поздравляем тебя с праздником. Процветай. И всего самого хорошего. Молодежный парк собрал на праздник жителей Первомайского района. Горожанам повезло. К моменту начала концерта дождь стих. Сквозь тучи стало выглядывать солнце. Ребятня не стала упускать возможности поплескаться в фонтане. Очень нравится. Я по соседству живу, поэтому пришла сюда посмотреть концерт. Бобруйчане, город Бобруйск, с праздником вас, Днем независимости. Мы услышали, как дождь открыто. Услышали, быстро оделись и сюда. О, внуча, доча, поздравляем весь город, всех любим бобруйчан, сами бобруйчан, вообще нечего сказать. Желаю здоровья, независимости и всего-всего самого лучшего, исполнения всех желаний нашей молодежи. Желаем всего хорошего городу в этот день, праздник, День независимости, чтобы было у нас все хорошо и прекрасно. Подаряем. Поздравляем город Бобруйск с этим замечательным праздником, желаем счастья, всем здоровья и успехов. Спасибо. Поздравляю наш город, нашу страну с большим праздником. Желаю процветания, особенно нашему городу. Он так изменился, такой прекрасный стал. Всего самого наилучшего. Центр досуга и творчества тоже организовал музыкальную программу. «Красная шапочка» приглашала поиграть малышей, а дети и взрослые могли оставить свое пожелание стране на бумажных ладошках. Жители Форштадта танцевали и подпевали зажигательным частушкам и народным песням. Праздник, который отмечала вся страна, отозвался в сердце каждого бобруйчанина. Анастасия Похлёстова, Максим Галионко, Дмитрий Шевцов. Итоги недели.